Всем привет, с вами Skayzi. И в этом видео будет нарезка из небольших мероприятий гильдии IDDQD на сервере Мелисара в игре Archeage. Фуф, выговорил. Почему небольших мероприятий? Потому что они не были запланированы официально заранее главами гильдий. И собрались на них только те, кто, собственно, и хотел пойти в данный момент куда-нибудь. Как-то так.